Сегодня готовим фаршированные сочные шампиньоны. Шампиньоны хорошо промываем и удаляем ножку. В фарш я добавила лук, соль, душистый перец. Начинаю фаршировать. На дно грибочка ложу тертый сыр. Сверху ложу фарш. И так проделываю с каждым грибочком. Укладываю плотно на противень. Сверху обильно посыпаю сыром и отправляю в духовку запекаться. Вкусные грибочки готовы!